Добрый день, дорогие друзья, уважаемые партнеры. Меня зовут Эдгеев Самигула. Я являюсь партнером компании Dandelion с декабря 2023 года. Я от души поздравляю всех вас с Новым годом. Православных поздравляю с Рождеством. Желаю всем крепкого здоровья, успехов в жизни, успехов в компании Dandelion, исполнения всех ваших желаний. Вот. Подводя итоги 2024 года, сразу хочу сказать, что для меня и моей семьи этот год был очень знаменательным годом. Знаменательным он стал тем, что благодаря именно Всевышнему я именно попал в эту компанию, потому что после тяжелой болезни, которую создали Явер Мусаевич и я, Олег Чебанец, и уже в первые месяцы после принятия продукции H2 премиум магниевый водород я почувствовал улучшение здоровья. Это в первую очередь, конечно, у меня исчезли все головные боли, которые просто преследовали меня. Вот. Второе, меня перестал мучить кашель. Вот. Это в 2021 году я переболел коронавирусом, и у меня было поражено более 75% легких. Ну, как говорится, аман калдык. Вот. Восстановилась работа печени. Печень была у меня увеличена. Жировой гепатоз, панкреатит, холецистит. Это последствия бурной молодости, да. В настоящем очень быстро и хорошо идет восстановление работы ЖКТ. Вот. Места операций, у меня было 4 операции на ЖКТ, они у меня сейчас все заживают, нормально все. Скинул вес, до 10 килограмм я скинул. Вот в настоящее время у меня вес, я держу стабильное. Но самое главное, я избавился от тяжелой и страшной болезни, это онкология. В настоящем, я говорю, раковых клеток нету. Метастаз нет. Полипы, которые были причиной, да, ракового заболевания, болезни, исчезают. Уважаемые друзья, близкие, коллеги, все, кто видит мое обращение, поверьте, пример свой я привожу только для того, чтобы еще раз рассказать, показать силу и мощь продуктов компании Dandelion. Я хочу, чтобы в 2025 году ряды наши увеличились во много раз. И этот год, чтобы он стал лучше и продуктивнее. Ура! Ура! С Новым годом!